И еще о законе и порядке. Они царят в селах, где полностью отказались от алкоголя. В стране их больше 200. Люди там не пьют даже по праздникам, а в магазинах не продают спиртное. На востоке страны таких населенных пунктов 11. Наши корреспонденты побывали в одном из них. Жанузакцы первые ввели сухой закон у себя в селе еще 8 лет назад. С тех пор ни разу не пожалели. Жизнь без алкоголя здесь приобретает яркие краски. Водку никто не пьет. В магазине спиртные напитки и табачные изделия не продают. Семейные праздники то и тоже проводим без алкоголя. В целом наше село образцовое. Все дружные. Выпивки и табаку сельчане предпочитают спорт и зрелища. Есть в селе даже своя команда кукпаристов. Больше двигаемся. Мы как семья. Живем дружно, стараемся держать село в чистоте, приукрасить. В прошлом году участвовали в республиканском конкурсе в рамках акции «Таза Казахстан». Наша команда заняла первое место. На выигранную сумму устанавливаем спортивную площадку. В небольшом селе проживает свыше 200 человек. В полиции отмечают, что их примеру последовали и жители других деревень. Если у нас в 2024 году было 4 села, то в текущем году насчитывается уже 11 сел. И как результат, в указанных селах не зарегистрировано с начала года ни одного преступления. В прошлом году восток страны вошел в список самых пьющих регионов республики. Это данные Центра психического здоровья. А по информации Генпрокуратуры, выбор в пользу трезвости и здорового образа жизни сделали жители более 200 сел. Больше всего таких деревень в Акмолинской, Атырауской и Жамбылской областях. Ахдана Сабар, Жанна Расылханова, Жибек Жола.